Bonjour mes chers amis, aujourd'hui nous avons la leçon qui est liée avec les verbes connaître et savoir. Здравствуйте, мои хорошие! Сегодня у нас такой урок, связанный с глаголами connaître и savoir. Эти глаголы, они постоянно похожи, не своим спряжением, а именно переводом. И сегодня мы узнаем спряжение глаголов в настоящем, в будущем и в прошедшем временах. А потом познакомимся, конечно, с их значениями и как их нужно отличать. Итак, поехали. Connaître и savoir. Итак, первый глагол это, конечно же, connaître. Connaître переводится «знать». Вообще у него очень много значений, но на 80% это знать, познать, признать, все, что связано знать. Да? Итак, в настоящее время. Présent. Как спрягается этот глагол? Мы просто-напросто убираем «тре», да, не побоюсь этого слова, и пишу везде основу «конаи», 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 «конаи». Дальше добавляются окончания в «je», в «tu», «s», «s». Дальше мы видим то, что в «il», «эль» происходит небольшое изменение, то есть буква «и» с таким домиком становится. Дальше мы на конце ставим «т», «т». Во множественном числе в «ну», «ву», «il», «эль» множественное у нас появляется окончание с «sons», с «ses», «sent». То есть удвоение «s» происходит. В принципе, это несложно запомнить. Итак, как же он будет произноситься? Je connais, tu connais, il connaît, elle connaît. Nous connaissons, vous connaissez, ils connaissent. Давайте вместе. Je connais, tu connais, il connaît, elle connaît. Nous connaissons, vous connaissez, ils connaissent. Так, passé composé. Connaître, он спрягается с глаголом avoir, потому что его нету в списке с глаголом être. Партисип passé причастие connaître будет connu, да? То есть очень легко. Сначала мы пишем первый шаг avoir, это ai, as, a, avance, avez, ont. Это как пишется, и везде проставляем connu, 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 connu. А теперь произносим. J'ai connu, tu as connu, il a connu, elle a connu, nous avons connu, vous avez connu, ils ont connu. Еще разочек. J'ai connu, tu as connu, il a connu, elle a connu, nous avons connu, vous avez connu, ils ont connu. Итак, futur simple, будущее время. Connaître он не считается исключением, а будущее время гласит. Если глагол не исключение, мы просто копируем его, да? Connaître полностью, просто убираем «э» и добавляем единое окончание для всего будущего времени. ai, as, a, ons, ez, ont. Как это все произносится? Je connaîtrai, tu connaîtras, il connaîtra, elle connaîtra, nous connaîtrons, vous connaîtrez, ils connaîtront. Великолепно. Итак, глагол savoir тоже переводится «знать». Ну и, конечно же, различия я скажу потом после, да? Потом после. Значит, как спрягается глагол? Просто-напросто мы должны понимать то, что в единственном числе буквы «в» не будет. Здесь будет как бы такая основа, то есть мы сначала как будто убираем voir, да, пишем везде «са», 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 дальше добавляется окончание «is», «is», «it», «it» это в единственном числе. А дальше во множественном числе от «ну» до «иль» у нас буква «в» опять появляется, то есть мы убираем как будто «оир» и пишется основа «сав», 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 а дальше добавляется окончание «ons», «ez», «ent». Как он произносится? Je sais, tu sais, il sait, elle sait. Nous savons, vous savez, ils savent. Давайте закрепим. Je sais, tu sais, il sait, elle sait. Nous savons, vous savez, ils savent. Прошедшее время passé composé. Глагол также спрягается с avoir. Если вы только впервые зашли на мой канал и не знаете, что такое passé composé, хотите его закрепить, то напишите в комментариях. Я, конечно же, вам пришлю ссылку на 2 замечательных урока, которые ставят точку в закреплении темы прошедшего времени passé composé. Итак, как здесь у нас все устроено? Значит, сначала мы пишем глагол avoir, как я уже говорила, да, как мы в 100-й раз об этом повторяю, ai, as, a, avance, avez, ont. Не смущайтесь, то, что я произношу, как пишется глагол, так лучше запоминать с точки зрения с письменной речи. Потом мы добавляем сю, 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 у него причастие будет сю. И все, на этом разговор закончен. J'ai su, tu as su, il a su, elle a su, nous avons su, vous avez su, ils ont su. Еще разок. J'ai su, tu as su, il a su, elle a su, nous avons su, vous avez su, ils ont su. И последнее будущее время futur simple. Глагол savoir это исключение. Исключение, и у него будет основа saur, то есть sœur произноситься. То есть saur, saur, saur я должна написать везде. А дальше я добавляю окончание
А-И, ас, А, О-Н-С, Э-З, О-Н-Т. Итак, как это произносится? Je serai, tu seras, il sera, elle sera, nous serons, vous serez, ils seront. Еще разочек. Je serai, tu seras, il sera, elle sera, nous serons, vous serez, ils seront. Так, а теперь мы узнаем, в чем же суть. Connaître переводится знать, и savoir тоже знать. Но только savoir еще это уметь. Уметь что-то делать, да, в этом значении. Так вот, connaître знать это кого-то, то есть это человека какого-то, одушевленный, да, можно так сказать, предмет. А savoir это знать что-то, то есть неодушевленный. Знать какую-то историю, знать рассказ, знать сюжет фильма. То есть вы понимаете, connaître это кого-то знать, а savoir это знать что-то. Ну и теперь, конечно же, фразы. Итак, она знает этого человека в течение 3 лет. Знает кого-то, значит, будем использовать connaître. Elle connaît cet homme pendant 3 ans. Elle connaît cet homme pendant 3 ans. Мой двоюродный брат умеет играть на пианино. Здесь глагол «уметь» это, конечно же, savoir, поэтому mon cousin sait jouer de la guitare. Mon cousin sait jouer de la guitare. Она узнала эту новость вчера. То есть опять узнать что-то, значит, будет savoir. Но здесь прошедшее время passé composé. Elle a su cette nouvelle hier. Elle a su cette nouvelle hier. Я знаю актеров кино, которые играли в этом фильме. Je connais les acteurs qui ont joué dans ce film. Здесь знать кого-то, актеров, одушевленный предмет, поэтому глагол connaître. Je connais les acteurs qui ont joué dans ce film. Et voilà, nous avons fini notre leçon. J'espère que ma leçon vous a donné beaucoup de plaisir. Merci beaucoup pour vos commentaires. На этом я хочу закончить свой урок. Я думаю, что я прекрасно объяснила различия connaître и savoir, потому что часто мы смотрим тут знать, что использовать непонятно. Так вот, connaître это, конечно же, знать кого-то, а savoir это что-то, неодушевленный предмет. Ну что же, а для тех, кто не скачал курс французского языка абсолютно бесплатно, я рекомендую вам это сделать. В инфобоксе есть такая ссылочка, по которой вы переходите и скачиваете курс французского языка абсолютно бесплатно. Это универсальная программа, которая позволит вам реально заговорить по-французски уже с 1-го часа изучения на этой программе. Там есть и фразы, там есть и слова, которые обязательно переведены, озвучены, имеют русскую транскрипцию, то есть абсолютно любой человек может это сделать. Все доступно. Ну что же, а я вам желаю отличного настроения. Весна такая сейчас очень теплая, яркая, и хочется, чтобы это тепло не исчезло, да? А мы с вами увидимся. Au revoir, mes chers amis.